Котенок чихает, почему и что делать? Подобно людям, котята чихают по разным причинам. Редкое чихание не является признаком заболевания, а регулярное, тем более, когда оно сопровождается выделениями из носа, вялостью или отсутствием аппетита, может быть признаком болезни, поэтому важно вовремя понять, почему котенок часто чихает. Причины возникновения. Обычно причиной того, что котенок чихает, является реакция на пыль, которая попадает в его нос. Нужно помнить, что носы котят находятся всего в нескольких сантиметрах от пола, поэтому, если он пыльный, даже здоровый малыш может захотеть чихнуть. Есть простое решение этой проблемы: необходимо чаще чистить полы пылесосом. Если котенок часто чихает, это должно насторожить любого хозяина. Также, если котенок продолжает чихать, но у него нет выделения из носа, есть вероятность, что у него в носу застрял мелкий предмет. В этом случае необходимо обратиться к ветеринару. Врач проверит и безопасно удалит инородное тело. Что делать в домашних условиях, если котенок чихает? В отличие от людей, кошки не могут сморкаться, поэтому насморк может быть для них утомительным. Необходимо помочь котенку чувствовать себя более комфортно, регулярно чистя его нос от соплей чистой тканью или ватой, смоченной в теплой воде. Если глаза котенка слезятся или гноятся, можно очистить их, применяя физраствор с марлей. Если котенок заболел, нужно знать два простых правила. Следить за влажностью воздуха. Если нос котенка сильно забит, у него могут возникнуть проблемы с дыханием. Чтобы помочь ему, нужно поддерживать в доме оптимальную влажность. Для этого можно использовать увлажнитель воздуха и, если его нет, оставить котенка в ванной комнате после того, как приняли горячий душ. Процедуру проводят один раз в день в течение 10-15 минут. Увлажнитель воздуха – практичная вещь во время отопительного сезона. Важно. Некоторые котята не любят оставаться в замкнутых пространствах. Многие начинают мяукать или царапать дверь, чтобы выйти. Если он делает это на протяжении более 3-5 минут, его нужно выпустить. Замкнутое пространство может вызвать стресс, усугубляющий болезни и продлевающий выздоровление. Поддерживать чистоту в доме. Необходимо чаще пылесосить и протирать пыль, чтобы предотвратить развитие аллергии у котенка. Симптомы чихания кашель, которые должны настораживать. Если помимо чихания у животного наблюдаются другие симптомы, то нужно немедленно приступить к лечению, чтобы спасти жизнь питомцу. Попадание в нос инородных тел. Распространенными носовыми инородными телами являются растительные материалы, такие как травинки или семена растений. Они могут вдыхаться в нос или застревать в нем после рвоты. Кошачья простуда – довольно распространенное и очень заразное заболевание, которое может вызвать проблемы с чиханием и дыханием. Кошачий калицивирус. Большинство ветеринаров вакцинируют котят, чтобы они не подхватили эту болезнь. Простуда у котенка ни к чему хорошему не приведет и сама не пропадет. Необходимо лечение, если при чихании выделяется кровь носовой. Кровотечение может быть вызвано травмой, инородным телом, хроническим чиханием, высоким кровяным давлением, нарушениями свертываемости крови, в том числе болезнью печени, грибковыми инфекциями, раком. Если у кошки обильно кровоточит из носа, нужно постараться успокоить ее, если она позволит, осторожно прижать пакет со льдом к морде, чтобы попытаться замедлить течение крови. Важно, если у котенка носовое кровотечение, необходимо отвезти его в ветеринарную клинику. Заболевание ротовой полости. Кошачий стоматит – это тяжелое, болезненное воспаление полости рта и десен. В большинстве случаев это болезненные язвы и образования во рту, которые могут поражать губы, язык, десны и заднюю часть горла. Признаки стоматита у кошек: слюнотечение, неприятный запах изо рта, потеря веса, снижение аппетита, красные и воспаленные десны, боль при касании к морде. Лечение стоматита заключается в регулярном лечении зубов, удалении зубного налета, чистке тканей под воздеснами. К сведению, если медицинское вмешательство не помогает, от ветеринара может поступить предложение удалить пораженные зубы или все зубы под наркозом. Это может показаться резким, но кошки, как правило, спокойно могут жить без них. Аллергия. У некоторых котят может развиться аллергия. Плесень, химикаты, пыль, духи и пестициды могут легко ее спровоцировать. Если котенок все время чихает и царапается или имеет красные глаза или нос, есть большая вероятность, что он страдает от аллергии.
Аллергия у котенка проявляется покраснением глаз и инфекцией верхних дыхательных путей, постоянное чихание, особенно когда оно сопровождается другими симптомами, такими как вялость, отсутствие аппетита, выделение из глаз или носа, диарея, кашель или затрудненное дыхание. Вполне может быть признаком вирусной, бактериальной или грибковой инфекции верхних дыхательных путей. Если у котенка есть эти симптомы, вероятно, у него герпес, вирус иммунодефицита кошек, FIV, или менее тяжелые заболевания перитонит и хламидия. Обратите внимание, большинство из этих болезней можно предотвратить с помощью прививок. Рак носовой полости, поскольку опухоли скрыты внутри носовой полости, их трудно обнаружить. К тому времени, когда признаки становятся заметными для владельца и возможно поставить диагноз, рак носа обычно уже на последней стадии. Опухоли носа локально агрессивны. Знание признаков и симптомов опухоли носа жизненно важны для раннего выявления. Признаки рака носа у кошек: выделение из носа, чрезмерное чихание, громкий храп, кровавые выделения из носа, потирание морды о землю, ногу или другие поверхности, деформация морды, судороги, изменения поведения. Астма, острый приступ кошачьей астмы многие иногда сбрасывают со счетов как очередное попадание волос в пасть. Подобно человеческой астме, кошачья является аллергическим заболеванием верхних дыхательных путей, которое вызывает затрудненное дыхание. Симптомы кошачьей астмы: слабый хрип, который становится более слышимым после энергичных движений, кот легко устает и менее игривый. Затрудненное дыхание после серьезного приступа. Полноценный приступ астмы может сначала выглядеть так, как будто кошка пытается откашлять волосяной комитет. При этом поза тела несколько длинная. При астме тело кота будет сгорблено ниже земли, а его шея и голова вытянуты вниз, чтобы очистить дыхательные пути от слизи. Рвота может также сопровождаться типичным кашляющим звуком и, возможно, чиханием. Эти серьезные атаки могут происходить довольно редко, поэтому их многие игнорируют или просто не замечают. На самом деле, они могут быть опасны для жизни, и кошка должна быть немедленно доставлена ветеринару. Обратите внимание, многие из аллергенов, ответственных за приступы астмы у людей, провоцируют приступы астмы у кошек. Речь идет про дым, плесень, бытовую химию, пыль, пыльцу. Когда обращаться к ветеринару? Если симптомы являются серьезными или если котенок постоянно чихает кровью, необходимо как можно скорее отнести его к ветеринару. Он может назначить противоотечные средства для носа или антибиотики, в зависимости от того, что вызывает чихание. Увлажнитель воздуха рядом с местом, где спит кошка, также может помочь при незначительных проблемах с дыханием. После осмотра котенка ветеринар назначит препараты, облегчающие состояние питомца. В некоторых случаях ветеринар может лечить стероидами. А в тяжелых случаях, когда другие варианты были исчерпаны, кошке может потребоваться операция, чтобы удалить все, что ухудшает ее дыхание. Профилактика простудных, инфекционных и вирусных заболеваний у котят. Если котенок периодически чихает, а других симптомов нет, можно начать с уборки в квартире, где он находится. Кроме этого, нужно сделать несколько простых вещей: прекратить использовать освежители воздуха и дезинфицирующие средства. Нужно осторожно обращаться с любыми дезинфицирующими средствами, особенно если кошка ходит по поверхности, на которой они распыляются. А затем облизывает подушечки лап. Они содержат химические вещества, которые могут быть вредными для питомца. Около 3/4 стакана простого отбеливателя, смешанного с галлоном воды, является безопасным дезинфицирующим средством для очистки лотка. И хорошо подходит для других поверхностей, таких как кухонные столы и раковины. Он оставляет приятный запах, поэтому не будут нужны дополнительные освежители воздуха. Нужно тщательно мыть лоток котенка и другие посещаемые им поверхности чистой водой после использования отбеливателей или других чистящих средств. Важно! Для предотвращения простудных и инфекционных заболеваний можно дать котенку витамин С. Он подходит не всем домашним животным, поэтому перед применением необходимо проконсультироваться с ветеринаром. Можно сделать котенку прививку. Вакцинация помогает предотвратить распространение заболевания и инфекций. Также очень важно держать котенка в помещении. Кошки обычно заражаются от контакта с другими представителями кошачьих. Будучи хозяином домашнего животного, важно помнить, что его здоровье – ответственность заводчика.
Регулярные осмотры у ветеринара помогут питомцу оставаться в отличной форме долгие годы.